Добрый вечер. Очень рад вас видеть. Зачем меня сюда позвали на ВК-фест? Наверное, для того, чтобы понять, какие вы фантастично молодые, бесшабашно, чтобы сравнить себя со мной. Я, конечно, не очень молод, мягко выражаясь, но должен сказать, что давно живу в этом городе, который я обожаю и который по наследству приобрели вы. Сегодня я вышел на Неву рано утром, у меня слезы появились на глазах. Такой красоты, как наш город, нет нигде. Я много где был. Такие красивые моряки, белоснежные одежды, какие корабли потрясающие, Нева благородная течет, дома очаровательные, небо голубое, люди красивые, дети очаровательные. У вас все впереди именно в этом потрясающем городе. Я вас поздравляю с этим. ВК-фест! Ура! С праздником вас всех! Должен вам признаться, что, конечно же, я побаиваюсь вас. Мы настолько разные. Я делал все, что мог для вас. Теперь поддержите меня в трудную минуту. Я хочу признаться в любви нашему городу. Надеюсь, что вы разделяете мое чувство, потому что петербуржцы – это звание. Это громадное звание – петербуржцы. И «Зенит», естественно, наш в этом году вместе с «Симаком» займет достойное место. Жду вас на стадионе. Будем болеть. Ну а сейчас наш город нужно отблагодарить и сделать ему низкий поклон. Поехали! Что будет, то и будет. Пускай судьба рассудит пред этой красотой. Все, суета и дым, бродяга и задира. Я обошел полмира, но встану на колени пред городом моим. Известно ли вам, что я певец прекрасных дам, но с ними я и занемогал от скуки. А этот город мной любим за то, что мне не скучно с ним. Не дай мне Бог, не дай мне Бог, не дай мне Бог разлуки. Не знаю я, известно ли вам, что я бродил по городам, но не имел пристанища и крова. Но возвращался как домой в простор между небом и Невой. Не дай мне Бог, не дай мне Бог, не дай мне Бог другого. Знаю я, известно ли вам, что я в беде не унывал, но иногда мои увлажнили веки. Я этим городом храним и провиниться перед ним. Не дай мне Бог, не дай мне Бог, не дай мне Бог вовеки. Дорогие друзья, город потрясающий. Он такой разный. Я живу на Дворцовой площади. Кто тут только не был на Дворцовой. И Пол Маккартни.
и Мадонна, и все наши артисты, и пивные праздники, и парады. Все происходит там, именно там. Он каждый раз новый, каждый раз освещен по-другому, каждый раз молодые и красивые люди. Какой стал город чистый, опрятный, светлый, радостный. По каналам и рекам ходят потрясающие кораблики. Люди гуляют, иностранцы просто балдеют от нашего города. Он каждый раз разный, каждый вечер украшает город. И, конечно же, самое главное украшение – это вы, дорогие друзья. И еще раз помню наш город и наш вечерний Петербург. Поехали! Днем город как город, и люди как люди вокруг. Но вечер приходит, и все изменяется вдруг. На лица актеров кладет он таинственный грим. И Гамлет страдает, и снова поет Лоенгрим. Ах, этот вечер! Лукавый маг, одетый вечно в лиловый фраг. Погаснут свечи, уйдет любовь, но в этот вечер вернется вновь. Опять каравеллы привозят рабов и вино. Гавань, что дремлет на дне океана давно. И вновь слышит голос далекой бессмертной любви, что скорость планеты еще не открыты людьми. Ах, этот вечер, лукавый маг, одетый вечно лиловый фраг. Погаснут свечи, уйдет любовь, но в этот вечер вернется вновь. Нельзя в этом мире прожить, не оставив следа. И вечер волшебник запомнит нас всех навсегда. И новые люди в далекой неведомой мгле. Когда нас не будет, нас будут играть на земле. Ах, этот вечер, лукавый маг, одетый вечно в лиловый фраг. Погаснут свечи, уйдет любовь, но в этот вечер вернется вновь. Спасибо большое. Спасибо, дорогие друзья. Спасибо. Она в Москве, Констанция. Вообще, честно говоря, Д'Артаньяном у меня уже вот тут все сидит, потому что, ну, меня пора и похоронят, конечно, рано или поздно. Весело будет тащить гроб в эту музыку. Ну, ничего. Куда вы доденетесь? Вам придется играть и Д'Артаньянов, и Арамисов, и Портосов. Вы следующее поколение. Все сначала начнется, рано или поздно. Но сейчас... Светлана Сергеевна Дружин начинает продолжение фильма «Гардемарины». Вперед! Там будут сниматься те же артисты. Дебрильи моего персонажа воскресили каким-то образом. Он выжил, ему сделали операцию, он опять будет, возможно, даже петь романс. Но сейчас вот тот романс, который он пел, я посвящаю всем очаровательным женщинам, которые находятся здесь.
Я вас обожаю, милые женщины, обожал и буду обожать, пока стою на сцене. Поехали, я рад вас приветствовать. Мой старый сад, ланфран-ланфра, лети, моя голубка, там сны висят, ланфран-ланфра, на всех ветвях, голубка, ланфран-ланфра, лан-та-ти-та, там свеж ручей, трава густа, постель из ландышей пуста, лети, мой сад, голубка. Мы легкий сон, ланфра-ланфра, сорвем с тяжелой ветки, как сладок он, ланфра-ланфра. Такие сны, так редки, ланфра-ланфра-лан-та-ти-та, но слаще сна твои уста, и роза падает с куста тебе на грудь, голубка. Три соловья и ворон, они беду, ланфра-ланфра, любви пророчат хором, ланфра-ланфра, лан-та-ти-та, свети прощальная звезда, любовь последняя чиста, лети, мой сад, голубка. Так поется в песне. Лети в мой старый сад. Нет, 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 ни в коем случае. Старик влюбленный смешон. Это видно хорошо по телевизионным передачам, когда в переборе мужик начинает ухаживать за молодой женщиной. Это неприятное ощущение оставляет. Всему свое время. Молодые должны любить молодых, старые воспитывать внуков, внучек и так далее. Это прекрасное занятие, должен вам сказать. И вам желаю того же, чтобы каждый из вас дожил до глубокой старости, чтобы были хорошими бабушками и хорошими дедушками. Это замечательное время жизни. Ну а сейчас, я думаю, у вас транспорта мало, предлагаю покататься на машинке. Поехали! Yeah.
вас, артисты для вас, любовь для вас, дружба для вас. Все вам, ваши молодые надежные руки. Фест гуляет всегда, уже второй день, и так будет всегда. Дорогие друзья, меня пригласил на этот фестиваль Андрей Резников. Это сын моего очень большого друга Виктора Резникова, с которым мы были такими же молодыми, как вы, и он написал большое количество песен даже для моего сына. И он пел в свое время, когда был совсем еще ребенком, песню «Динозаврики». Мне досталась песня «Маленький дворик». Я был постарше сына, естественно. Но все равно вот все самые лучшие годы были проведены вместе с Виктором. Это был фантастичный петербуржец, обладающий самым главным даром, даром мелодиста. Таких мелодий, как он, даже не могли написать профессиональные композиторы, окончившие консерваторию. Я до сих пор храню в сердце эту любовь к этому замечательному человеку, который очень рано ушел от нас из жизни. У него замечательные дети, замечательная семья. Мы до сих пор общаемся. Я бы хотел напомнить вам об этом замечательном человеке, который написал для тех, кто начинает свой путь, песню, которая называется «Маленький дворик». Все мы из Петербурга вышли из этого маленького дворика. И вы, конечно, тоже, как и я. Поехали, вспомним наш маленький дворик. Любому из нас приходит тот час, когда стоит подвести итог и понять, что детство срок, увы, снёк. Ты, дворик, меня прости, что дальние ждут пути. За меня никто не сможет их пройти. Увижу во сне, как будто в кино, старый столик в глубине двора, стариков, что в тишине сидят с утра. Услышу ночной порой я голос такой родной. Он зовет, зовет, зовет меня домой. Мой маленький двор.
чай. Дарю сразу всем хоккейный свой шлем, быстро ноги свой велосипед и транзистор, что порой включал чуть свет. Сейчас напою и вам гитару свою отдам. Вспоминайте обо мне хоть иногда. Мой бор как гнездо, а я как птенец. Улечу сегодня из него, ведь начало и конец ищу всего. Разлука приходит, пусть, но я вам, друзья, клянусь, я вернусь, мой парень, я к тебе вернусь. Мой маленький дворик, ты очень мне дорог, я по тебе буду скучать. Спасибо большое, дорогие друзья. Должен вам признаться, что я получил большое удовольствие от того, что вы такие терпеливые и как бы поддерживающие меня зрители. Большое вам спасибо. Я пока еще работаю в театре, иногда играю в спектакли. В большей степени я занимаюсь обучением своих внуков, что мне доставляет большое удовольствие. Вот, ну, я надеюсь, что у нас найдутся общие интересы. Рано или поздно вы с колясочками встретитесь со мной где-нибудь на каком-нибудь проспекте или в каком-нибудь садике, а может быть, в каком-нибудь скверике. Побеседуем, покурим. Я пока еще не бросил, так что есть возможность побеседовать. Желаю здоровья вашим детям, вашим внукам, вашим родителям. Самое главное вам. И самое главное то, что вы все вместе составляете зерно нашего города, в которое, я верю, взойдет такая потрясающая нива талантливейших людей, которые находятся и здесь, и дома, и в учебных заведениях, и на службе. Дай вам Бог всего самого-самого наилучшего. Имейте полное право радоваться на своем веку. Поехали! Эй-эй! Пора-пора порадуемся на своем веку. Красавица и кубку счастливому крику. Эй! Пока, пока, покачивая перьями на шалях, судьбе не рад шепнем «Мерси Богу». Опять скрипит потертое седло, и ветер холодит былую рану. Оу! Куда вас, сударь, к черту занесло? Неужто вам покой не по карману? Пора-пора порадуемся на своем веку. Красавице и куку счастливому клинку. Эй! Пока-пока покачивая перьями на шлявах, судьбе не рад шепнем «Мерси Богу». Нужны Парижу деньги. Седови! А рыцари ему нужны тем паче. Но что такое рыцарь,
без любви. И что такое рыцарь без удачи? Пора, пора, порадуемся на своем веку красавице и кубку счастливому клинку. Ай! Пока, пока, покачивая берег наша ряба, судьбе не расшибнем. Merci beaucoup. Вау! Пара, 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 судьбе не раз шепнем, да, судьбе не раз шепнем, судьбе шепнем. Да здравствуй, это в кафе, друзья мои дорогие, о, с праздником. Merci beaucoup, merci beaucoup. Чудесного вам вечера, хороших знакомств, крепкой дружбы, любви и здоровья. Всего самого лучшего. С Богом!